Сьогодні ввечері наші звільнені з полону земляки прибули до Кривого Рогу. Біля пам'ятника козаку рогу їх зустрічали рідні, близькі, друзі, активісти Євромайдану, поцілунки, обійми, міцні рукостискання, келих шампанського, а потім слова. Те, що хотілося повідати криворіжцям. Дякую за підтримку. Дякую. Я не чекав, друзі прийшли зустріти. Просто в общем, чудесно, прекрасно все. Тобто, дуже хорошо на душі. Значить, все буде добре здесь і все буде в порядку. Звільнений бранець детально розповів, за яких обставин бійці потрапили у полон. Я отвечал за связь, у меня были три радиостанции, которые я должен был уничтожить, я их уничтожил. Вот, боеприпасов у нас не было, противоракетной техники вообще у нас никакого оружия не было. Вот. вот, так вот мы попали в плен. 11 сначала нас отвезли в этот собор в Донецке, затем нас отвезли в какое-то другое административное здание. Вышел Захарченко, там, царь вот этот ихний. В общем, объяснили нам, что мы будем обменены. Поэтому отдал приказ, чтобы к нам никакого не было применения силы, никаких э, притеснений, чтобы нас отлично кормили. Через три дня потом подъехала Руслана лыжичка с Рубаном. И начались эти переговоры. Они забрали первых десяти человек. И нас сразу же от собра были, нас передали в опор. Очень крупное формирование, очень большая сила, очень сильная дисциплина. Дисциплина жесточайшая. Расстреливают за то, что украли 600 литров бензина. У нас было 28 человек сначала. То есть никому не была применена физическая сила, ни у кого не отобрали ни денег, ни документов, ничего, абсолютно. Вот. Работали, мы там здание разрушенное. Мы их разбирали, это кирпичики, железобетон, металлолом, все это мы вот собирали, работали все вот эти вот дни. Під час разговаривая с друзьями, Володимир Фомицкий выслушал свое ставление до подъёма Пидиловаицким. После того, когда Майдан выгнал Януковича, после того, как были произведены назначения в Верховной Раде, в кабинете министров и так далее, и Майдан это услышал, он замолчал и стоял пораженный несколько минут. А затем было требование иллюстрации. Вот не прошла иллюстрация, поэтому получился Иловайск. Сейчас вот эта война, я считаю, это не против Украины. Это война против иллюстрации нашей элиты. Это война России за сбережение того строя, который существует в России. То есть это сбережение вот этой коррупционной системы, которая правило в Украине все эти годы, которое правят в России сейчас, и сейчас они пытаются это сохранить.